Солнце спускалось все ниже и уже зацепилось краем за верхушки деревьев. Маховая борода и полботинка сидели рядышком под высокой елью. «Уже смеркается», — сказал полботинка. «Что нам делать?» «Надо во всем разобраться», — сказал маховая борода. Он уже слегка оправился от первого потрясения. Способность размышлять понемногу возвращалась к нему, и теперь он начал припоминать все, что когда-либо в жизни успел узнать о волках. «Ох, милый муфта», — вздохнул полботинка, — «где-то ты сейчас, бедолага». «Сейчас у волков в логове должны быть волчата», — вспомнил маховая борода. И, наверное, он утащил муфту к себе в логово, раз ему удалось забросить его за спину. «Логово-то, небось, далеко отсюда», — предположил полботинка. «Недаром говорится, что волк возле логова не нападает». Маховая борода ничего не ответил. Он думал. Прошло немного времени, и солнце уже не стало видно. Начало темнеть. И вдруг... Ух! Ух! Полботинка вскочил, как ужаленный. «Слышал?» – прошептал он. «Волк воет!» И снова «Ух! Ух!» Зловещий вой звучал совсем близко. Неужели и вправду волк? Но тут в воздухе промелькнула безмолвная тень, и маховая борода сказал: «Филин собирается на ночную охоту». Полботинка смутился. Он снова уселся рядом с маховой бородой и пробормотал: «Нервы». Тут он сообразил, что воротник, наверное, не услышал зловещего воя, и совсем успокоился. Если бы волк оказался поблизости, то воротник, безусловно, вел бы себя иначе. Маховая борода снова погрузился в задумчивость. «Это был голос Филина», — сказал он. «Ну и у волков есть привычка выть на закате. И по утрам тоже, когда солнце встает. Они воют близ логова. Воет старый волк, воют и волчата. Филин напомнил мне об этом». «Но послушай», — оживился полботинка, — «в таком случае по вою можно определить, где находится логово». «В том-то и дело», — кивнул маховая борода. «В такую тихую погоду, как сейчас, вой слышен за несколько километров. Волки хотя и умные звери, но местоположение логова своим воем все-таки выдают. Это у них, наверное, такая внутренняя потребность». Они сидели и молчали, но в этом был, по крайней мере, определенный замысел. Они прислушивались, ждали волчьего воя, но чем ближе подступала ночь, тем мрачнее становились их мысли. «О, бедняга муфта, чувствуешь ли ты, что друзья неотступно думают о тебе? Можешь ли ты еще вообще что-то чувствовать?» Вскоре стемнело. «Волчий вой отменяется», — подвел краткий итог полботинка. А маховая борода добавил: «Теперь остается только ждать восхода солнца. Тогда опять настанет время волчьего воя». А тем временем решено было немного отдохнуть. Правда, они не очень надеялись на то, что тревога и волнение позволят им сомкнуть глаза, но все же решили попытаться немножко вздремнуть. Ведь им было необходимо набраться сил. Поди знай, какие испытания могут ожидать их в самое ближайшее время. Маховая борода почти на ощупь стал собираться в темном лесу хворост. «Надо развести костер», — сказал он. «Живой огонь — лучшая защита от волков». «Может, на этот раз переночуешь в машине?» — предложил полботинка. «Ведь муфтина кровать свободна. Вместе-то лучше, что и говорить». Но сон на свежем воздухе был для маховой бороды вопросом принципиальным. «С тобой будет воротник», — коротко заявил он. Полботинка подозвал собаку и забрался в машину, а маховая борода развел костер и улегся у огня. у Конечно же, это снова Филин мечется по лесу в поисках добычи. Но, по-видимому, Филин вскоре улетел куда-то далеко, потому что некоторое время спустя его голос перестал доноситься до друзей, и над их лагерем воцарилась тишина. Тихая ночь и лесное безмолвие подействовали на маховую бороду как бальзам. Тревога за муфту по-прежнему гнездилась в сердце, но теперь она не была такой острой и мучительной. Боль притупилась, глубокое напряжение понемногу ослабевало. Маховая борода улегся лицом вниз, чтобы искренне опалили бороду, и сам не заметил, как глаза у него закрылись, и он стал мерно, тихонечко похрапывать. А полботинка тем временем беспокойно ворочался на своей постели. Ужас и смятение не оставляли его ни на минуту.
Ему было душно. Сердце разрывалось от пережитых потрясений. Ему даже пальцами шевелить не хотелось, а это уж совсем плохой признак. Лишь к полуночи полботинка забылся тревожным чутким сном. И то ненадолго. «Воротник!» Воротник забился к полботинку под одеяло. Он жалобно заскулил и несколько раз лизнул полботинка в лицо. «Ну-ну!» – пробормотал полботинка, просыпаясь. «Это еще что за новости?» Воротник продолжал скулить и жаться к полботинку, словно искал у него защиты. И вдруг полботинка будто током ударило. «Волк! Волк должен быть где-то поблизости! Ведь в прошлый раз воротник скулил точно так же! Волк вернулся!» Он явился за новой жертвой. И, конечно же, следующей жертвой станет никто иной, как моховая борода, из-за дурацкого упрямства, решивший привести эту в высшей степени опасную ночь под открытым небом. Недолго думая, полботинка сбросил одеяло и приник к окну. Ночь, но костер пылает, ярко освещая все вокруг до самого ручья. Слава богу, моховая борода на месте. Неподвижно лежит у костра и, видно, крепко спит. И тут полботинка заметил волка. От излучины ручья, где свет костра отражался в воде, вдруг донесся плеск. Волк возник из ручья, как призрачный водяной дух о 4 лапах. Полботинка хотел закричать, хотел предупредить моховую бороду об опасности, но из этого ничего не вышло. У него было такое чувство, будто чьи-то невидимые руки безжалостно сдавили горло. Страх, отчаянный страх сделал свое дело, и из горла полботинка вырвался лишь едва слышный, беспомощный хрип. Волк затрусил к костру. Еще мгновение, и он остановился в нескольких шагах от костра. Ну, конечно же! Разве моховая борода не сказал, что живой огонь – лучшая защита от волков? Волк боялся костра, он не решался приблизиться к огню. Что же будет дальше? От того, что произошло дальше, полботинка окончательно оторопел. Волк чуть-чуть расставил все 4 лапы, постоял так минуту и вдруг изо всех сил отряхнулся. С его мокрой шкуры во все стороны полетели брызги. Брызги попали в костер. От костра донеслось легкое потрескивание, и пламя стало на глазах никнуть. А волк тем временем вернулся к ручью и снова окунулся, и опять подошел к костру, и опять отряхнулся. На этот раз брызги полетели еще гуще, и пламя уменьшилось гораздо заметнее, чем в прошлый раз. И тут полботинка понял. Волк гасит костер. Надо немедленно что-то предпринять. Полботинка боялся, что если волк еще раз отряхнется у костра, огонь совсем потухнет и перестанет служить защитой для моховой бороды. И тогда волк оттащит моховую бороду подальше от костра и унесет его точно так же, как муфту. Необходимо как можно скорее предупредить моховую бороду. Но как? Полботинка опять попытался крикнуть. Напрасные усилия. Горло перехватило еще сильнее. Теперь из него не вылетало даже хрипа. Что, если, скрипя сердце, броситься к моховой бороде? Не тут-то было. Волк тем временем успел в 3-й раз окунуться в ручей. Вот он уже возвращается. «Ну как это я до сих пор не научился водить машину?» – в отчаянии подумал полботинка. «Что бы мне тогда стоило завести мотор и помчаться на помощь моховой бороде?» Но в машинах полботинка не смыслил. Он только умел что сигналить. Ну, конечно же, сигнал. Дать сигнал – это-то он действительно умел. И полботинка прыгнул к рулю, нажал на кнопку, автомобильный гудок заревел, и это прозвучало в ночной тиши неожиданно резко. Волк вздрогнул и замер. Моховая борода тоже вздрогнул и проснулся. Затем сел и огляделся. Ему сразу все стало ясно. Моховая борода вскочил, выхватил из костра пылающую головешку, повертел ею над головой и бросил волка. Только волка и видели.